Отделение э, полиции э, обратилась местная жительница с заявлением о том, что э, изнасилована ее несовершеннолетняя дочь. Э, в ходе проведения оперативно-ростных мероприятий, следственных действий в, э, был установлен и задержан Харьковчанин 29 лет. После совершения изнасилования мужчина завладел, открыто завладел мобильным телефоном. За данными фактами следственным отделом Октябрьского отделения полиции единые единый реестр судебных расследований внесены статьи 152 Уголовного кодекса Украины изнасилования и статья 186 Уголовного кодекса грабеж. Максимальный срок данной статьи до 12 лет лишения свободы. В настоящее время преступник находится в изоляторе временного содержания. Бодрее, бодрее чуть -чуть. Увидела, шла девушка переходила дорогу в белом спортивном в белой спортивной ветровке и в черных штанах. Я проследовал за ней, догнал ее, схватил за волосы и сказал, что хочу заняться сексом. Она отказалась, она начала бить меня. Я раза два ударил ее тоже. Отвел ее в сторону, в кусты. Сказал, что хочу заняться с ней сексом. Если она не займется со мной, я ее убью.